Любовь и благодарность, дамы и господа. Смотрите, специально пришел в ванную, так снимаю специально, что вот так вот, когда это тень на лицо и типа наверху у нас лампочка, так я подумал, блин, так круто снимать буду наверх тогда, чтобы мне было хорошо видно. Я поделиться решил, у меня всякого полно, там мыло, мне очень нравится вот дегтярное. Я вычитал, много рассказываю, что у меня проблема с кожей головы, но сейчас вроде ничего нету. Я все оттер, потому что но она шелушится постоянно. Сейчас у меня тут просто оно блестит чуть-чуть, это седые уже волосы. Но у меня кожа очень жирная и ну, сальная прям. Я вот на носу все время в молодости выдавливал, в юности. Мне казалось, что это прыщи, это просто как бы жир подкожный. Я все давил нос. И в итоге у меня сейчас крупные поры и нос большой стал. Хотя я привык его все время теребить, и до сих пор я его ковыряю в носу, короче, у меня от этого он стал большой. Вот. Но я что хотел поделиться, у меня всякого мыла полно, я брал как бы, да, типа у меня это, пошел там фикс прайс, какой-то лежит кусок такой блатной, видите, туалетное, классическое такое, с этим выгнутое, с ароматами. Но я благодаря бабушке открыл для себя хозяйственно. Она мне рассказывала, что дедушка хозяйственный мыл всегда голову. Но у дедушки не была такая жирная кожа, как у меня, но он просто мыл хозяйственным. Вообще мыло хозяйственное, это как бы его изобрели там еще во Франции, оно не считается, что оно как бы не считалось хозяйственным, просто оно обладает очень высокими моющими свойствами. И я очень кайфую, когда и мою сейчас просто капец. У меня, ну вот этот вот такой вот, благодаря бабушке у меня такой вот есть. 72%, вот тут написано для стирки белья и мытья твердых поверхностей. Изготовлено на основе натуральных жиров и масел. Мыло хозяйственное 72%. Но мне просто ощущение очень нравится. То есть, ну, прям кожа скрипит реально жесткая. У меня мочалка еще как бы она очень жесткая такая. Вот тут ее видно. Она очень дерет. И у меня аж видно, что все блестит. Настолько я просто отшаркиваюсь и скрипит аж. Когда еще мокрая.